Это наша третья подряд победа. Значит, с самого первого тура мы практически захватили лидерство. И всего из 25 игр проиграли три игры. Вот. Так что я думаю, что сезон удался. Девочки по сравнению, конечно, с прошлым годом намного подросли в техническом плане. Все команды стали сильнее, игры были очень интересные. Значит, практически второе, третье место вот решалось в нашей последней игре. Два игрока наших, это Яцковец Оля и Света Родионова, они включены кандидатами в кадетскую сборную по, по 96-му году. Значит, у них где-то сборы начнутся через с 20 числа. Там у них чемпионат Европы, значит, эти два человека будут, я думаю, там сражаться. Ну, а мы июнь месяц отпуск, а затем будем надеяться, что дадут нам за заслуги лагерь и будем готовиться к новому сезону. Школа не олимпийского резерва, но тренеры находят кадры. Ищут девочки, да, много, и Горбунова, и Сазоненко, и Бирюк, это наша воспитанница, Зарицкая, это все наши воспитанницы. Они, как только у них есть свободное время, всегда появляются в нас в спортзале. С нами они пока еще не тренируются, мы маленькие, со старшими девочками, 95-го года, они более в контакте общаются, даже совместные тренировки проводят. Так что есть с кого брать пример, учимся у них. Работа с мальчиками и с девочками намного отличается одна от другой, потому что девчата это таки, такой народ, э, ну, как, как сказать, значит, времени или настроения. Есть сегодня настроение, она будет работать нормально. Нет настроения, значит, все у нее уже, все с рук валится, она не может что-то. Это одно. И второе... Э, хлопцы закричал, покричал на него, или пригрозил, там рассказал, он понимает, а эти начинают обижаться, начинают обижаться на тренера, нет у них взаимосвязи с игроками, поэтому вот я считаю, что и игра от игры отличается непредсказуемо. А тут вот правильно написано, что победу в игре нельзя гарантировать, а в женском баскетболе тем более нельзя гарантировать. Много что... девочек заслуживали этого звания, Света Радионова, Юля Бойко, Карина Левашова, Лена Жукова. Они тоже хорошо играли, ну, не знаю. За счет обидалы, как ты думаешь? Не знаю, может из-за того, что я много забивала. Как дивишься на то, что ты будешь играть с девчатами дорослешими, а что ты боишься, есть какая-то неуверенность в себе? Ну, сначала был шок, а потом уже ну, как-то, вроде бы освоилась. Ну, мы со старшими ездили, ну, они ж тоже старшие, как-то уже привыкли чуть-чуть, но все равно есть чуть-чуть маленький страх. Ну, в первую очередь надо работать над защитой, над дальними бросками, средними бросками. Ну, обыгр... учиться обыгрывать игроков. А что тебе подобается в баскетболе? Ну, все. Мы хотели это второе место. Даже когда мы проиграли у Николаева, мы очень боялись, что займем третье. Тренер все сделал возможное, чтобы мы были лучше в этом году в том году мы заняли третье место летом мы очень работали и в этом году показали свой результат Отлично. мы больше над тактикой работали в этом году будем больше заниматься физикой чтобы качаться будем бегать чтобы бросок лучше делать у а. нас много соревнований в Харькове проходило, к нам при ну, приходили родственники, роди, родители, друзья. Чемпионат был, были все трибуны забиты, все были за нас болели, кричали, поддерживали, как только могли. Конечно, мы увидели, что за нас кто-то болеет, что мы кому-то нужны, что не все равно на баскетбол на нас, что Люди хотят заниматься спортом, и всем это нравится. Занять первое место у нас не было, но мы рассчитывали на второе. Мы очень много работали, в сезоне очень много работали. Я не могу сказать, что мы сильнее Николаева, которая заняли третье место. Но, наверное, мои девчонки показали характер лучше в сезоне, в самом сезоне. Вот. И настойчивы, наверное, были. Я думаю, что мы заслужили это место. У нас сезон был очень сложный. Пять туров по пять игр. Все команды выросли не только технически, но и тактически, потому что в этом году разрешили играть все виды защиты. Все команды попробовали сыграть все зоны, ловушки, прессинги. И ну, на мой взгляд, мы немножко опережали своих оппонентов по тактике. Девчонки у меня маленькие, таких ростовых особо данных нет. И нам, как, кроме как мозгами, больше шансов как бы больших не было. Но если будут работать дальше, работать над броском, работать над тактикой, вот, возможно, будут да, первые номера сборной. Вы знаете, мне кажется, есть командный дух, характер, они умеют собраться. Все вместе и вот как цепные собачки вырвать за вырвать игру и слабое это точно так же все вместе могут расстроиться и отдать игру которая в принципе должна быть нашей постоянные зрители это наши родители которым я очень благодарна они поддерживают детей они финансируют своих девчонок на все туры они приходят с семьями у каждой девочки мама, папа, дедушка, бабушка. Мы собираем, в принципе, большой зал. Мы очень часто играем с мальчишками, которые приходят поддерживать нас. То есть у нас был тур в Харькове, у нас был не пустой зал. Ну, не сравнить, конечно, с киевскими трибунами, потому что у нас обычный зал, маленький, как здесь, но он был полный. Такой сложный вопрос. Перспективы должны быть. Спасибо Федерации, спасибо Федерации, очень активно в этом году начали работать, особенно вот последние финальные игры. Это праздник для детей. Мы тренера, в принципе, первое, второе, третье место – это наша работа. А вот эти медали, награды, вот такое внимание – это все спасибо Федерации, это все подарок детям. И когда Федерация все-таки еще больше повернется лицом к женским тренерам и женским командам, я думаю, что перспектива женского баскетбола в Украине все-таки будет.